Всем привет! Мы уже в России, и я хотела бы немного рассказать о нашей поездке из порта Данхэ до Владивостока на пароме. Попытки уехать из Кореи у нас было две, и в первый раз мы не попали на паром, так как мне пришел неоднозначный результат теста на ковид. И да, на паром еще нужно сдавать тест, ПЦР-тест, и самое удивительное, что запрашивает его российская сторона, а не корейская. И так как пересдать его негде было поблизости, не было никаких медицинских центров, и я бы просто даже не успела получить анализ, так как паром отправлялся через 3 часа. Поэтому мы поменяли билеты на следующую неделю, на пятницу, заплатили штраф около $700 за 4 билета и поехали обратно до Инчона. Хотела бы сказать, что покупая билет непосредственно из Кореи на паром, билет стоит процентов на 20-30 дешевле, чем делая это из России. Я не знаю, почему так. В общем, мы попросили своих друзей оплатить нам билеты, так как наша карта там не работает. Вот. Через неделю мы вновь собрали вещи, чемоданы. Я уже была поумнее, сдала анализ за 2 суток. Важно, чтобы результат теста был не ранее, чем за 48 часов. Вот. И если раньше можно было это сделать бесплатно для тех, у кого виза F4, то после отмены всех ПЦР-тестов в Корее мы пошли, то есть пункты по сдаче анализа у государственных поликлиников прикрылись, и мы пошли в частную поликлинику, заплатили 80 тысяч вон на человека. На ребенка 6 лет тоже нужно делать тест. Вот. Заказали такси, микроавтобус до Данхэ. Стоил он 400 тысяч вон, но так как с нами ехало еще 2 других человека, мы разделили эту сумму между собой. Регистрация на паром начинается примерно за 4 часа, то есть если паром отправляется в 4 дня, регистрация где-то в 12 началась. С собой можно провести чемодан весом не более 25 килограмм, но если там будет перевес у багажа, там же на стойке регистрации можно будет заплатить за 1 килограмм перевеса 3000 вон. Пойдем. Где папа? Стойте. Идет. Все, можно идти. Пойдем. О, это что? Стой, подожди. Это что, все новые машины? А? Это новые машины? Ну, это машины все, да. На продажу, да? Ну, такая вот на лестнице она же. А я сама спущусь. Мы, в общем, уже прошли таможню, прошли регистрацию. Сейчас уже на пароме. Паром отплывает в 16:00. Ехать сутки. Плыть сутки. Советую взять с собой еду какую-то, так как регистрация начинается очень рано, а первый прием пищи на борту — это ужин. Он начинается в 6 часов. Да. Что? Где наши? Вот эти вот 4. По этой стороне, да? Да. Блин, было бы удобно, что вот так, да? А? Вот так было бы удобно. А? А какие? Че, Максим, ты расстроен? А? Ты расстроен? Спать надо будет в одежде. Здесь нету постельного белья. Вот так? Да. А я так буду. О, мне свет есть. Здесь только спать. Изначально мы взяли
билеты во второй класс, это каюта на 8 человек. Но когда заселились, поняли, что с 2 маленькими детьми нам просто некомфортно будет там находиться целые сутки. Поэтому быстро муж побежал на стойку регистрации, спросил, есть ли номера классом повыше. Мы доплатили около 500 тысяч вон, и нам дали номер Super Junior. Это номер по типу гостиничного номера с постельным бельем, со своим туалетом, душем, телевизором. Единственный минус этого номера — это очень громкая вентиляция. Она просто очень супер громкая. Но когда ты устал и хочешь спать, как бы ты постепенно привыкаешь к этому шуму и уже не замечаешь его, в принципе. Вот. На пароме кормят 3 раза. Это ужин в первый день в 6 вечера, и на следующий день это завтрак и обед. Завтрак в 7 часов, по-моему, утра. Если у вас номер Super Junior, то стоимость всех приемов пищи входит в стоимость билета. Если первый и второй класс, то нужно покупать, по-моему, талончики на стойке регистрации там. Не на стойке регистрации. Ну да, там есть стойка регистрации на первом этаже парома. Вот. Покупайте талончики и идете в столовую. Кормят очень вкусно. Не смотрите, что выглядит не очень. Все очень вкусно кормили. Прям я порадовалась. Хочу снять на видео. Будешь банан? Какие бананы? Дорога в общей сложности заняла 23 часа. Но мы долго не могли выйти, так как ждали таможенников. Они все не приходили. И прождали мы где-то 50 минут. Вот. Ну, там, в принципе, все дальше, все очень быстро. И паром в Владивостоке находится прямо около железнодорожного вокзала. Можно пешком пройти. Вот. Но нам надо было на самолет, поэтому мы быстро помчались, потому что очень опаздывали на самолет, боялись опоздать. Но, в общем, успели вовремя и добрались благополучно до дома. Надеюсь, информация была полезная, и если я о чем-то не рассказала, возможно, если есть какие-то вопросы, задавайте, постараюсь ответить на них.